Ну что же, друзья, всем привет! Давно не виделись. Зима прошла, настали теплые денечки, и пора позаниматься своим любимым автомобилем. Для тех, кто следит за моими видео, скажу, что зима прошла в штатном режиме, никаких поломок, неисправностей, все отлично работает. Но возник определенный мелкий опять нюанс, который я сегодня попробую устранить, а именно скрип водительского сидения. Вот если вам слышно, вот эти все вещи очень сильно раздражают. У многих случается такая беда, и попробуем сегодня разобраться, в чем же причина. Заранее прошу прощения за качество видео, я сегодня без оператора, без микрофона, так что строго не судите, как получится. Если у вас сиденье имеет регулировку по высоте, вот этот лифт, то, на мой взгляд, первое, что нужно проверить, это вот эти штанги, на которых у нас кресло ходит вверх-вниз. Проверяем резьбовые соединения, вот эти надежно затягиваем и обильно смазываем. Я использую литиевую смазку из баллончика. Все это смазываем и прогоняем кресло вниз-вверх, чтобы у нас смазка разошлась. Если эффект не достигнут, тогда переходим к следующему этапу. Я для наглядности сниму водительское сиденье, да и удобнее так будет. Сложного здесь ничего нет. 2 болта у нас спереди, 4 болта сзади. Отстегиваем фишку, проводок, вот, который не пристегнут, ремень у нас, лампочка. И у кого есть подогрев сидений, также отстегиваем еще один проводок и снимаем сиденье. Ну вот, мы сняли сиденье. Скрипит у нас, как правило, в местах соединения вот этих пружин с корпусом сиденья. Это вот нижняя часть, и также то же самое у нас на спинке сиденья. Начнем мы с нижней части. Пробовал я просто смазывать вот эти места, мне не помогло. Как скрипело, так и скрипит. Поэтому я поступил немножко по-другому. Снял эти пружинки и вот в эти места сделал такие небольшие прокладочки. Сейчас я вам покажу, как это все происходит. Нам нужно снять вот эту пружину. Для этого нам понадобится плоская отвертка. Мы вот здесь сверху просто подковыриваем и снимаем. Таким образом она у нас выходит. Пружина достаточно тугая, поэтому придется приложить определенные усилия. Дальше мы берем, ну вот я взял все, что было под рукой, а конкретно шланг от омывателя. Берем, мы отрезаем кусочек и надеваем вот на эту часть. Одеваем кусочки шланга на вот эти части, которые у нас соприкасаются с каркасом сиденья, там, где у нас трение происходит и скрип возникает. Вот так вот у нас выглядит эта пружинка с одного конца и с другого. Я еще попутно на всякий случай смазал литиевой смазкой, ну так, для пущей важности. И сейчас устанавливаем это на место. Когда будете отрезать кусочки шланга, не экономьте, старайтесь, чтобы они вот таким образом у вас были, чтобы перекрывали не только сам язычок вот этот вот, куда пружина за что цепляется, но также вот это окошко, о него пружина тоже может тереться. То есть делаем с запасом вот таким образом. Ну вот, с нижней частью мы закончили. Вот так у нас это все получилось. Проложили везде трубочки. Теперь посмотрим, будет скрипеть или нет. Сейчас установим сиденье на место и займемся спинкой. Ну что же, сиденье установлено. Теперь нам нужно разобрать вот эту заднюю обшивку. Беремся за низ, тянем вниз и потихонечку отгибаем. Вот такая вот у нас здесь идет пластмассочка, которая как бы загибается за сидушку. И боковые таким же образом тянем в бок, вот сюда. И потихоньку все это у нас отходит. С этой стороны точно так же. Отгибаем обшивку и видим вот такую систему. Вот так вот у нас выглядит спинка. Здесь, поскольку доступ к ней гораздо проще, чем снизу, я попробую ограничиться просто попшикать литиевой смазкой на все вот эти вот участки
где у нас может проходить трение. Собираем все обратно и проверяем результат. Скрипов практически нет. Никаких посторонних звуков. В принципе, поставленная задача выполнена. Посмотрим, насколько этих мер хватит. Но пока меня все устраивает. На этом всем спасибо. До скорых встреч. Всем пока.